Межгосударственного авиационного комитета в отношении самолетов Л-410 никак не скажется на полетах внутри республики. Об этом нам заявили в региональной авиакомпании. Напомним, в ноябре в Хабаровском крае возле села Нелькан потерпел крушение лайнер хабаровских авиалиний. Как показала проверка, один из двигателей по неустановленной причине внезапно перешел в режим торможения. Воздушное судно развернуло, и оно рухнуло на землю. Все случилось так быстро, что экипаж просто не успел среагировать. Погибли 6 человек. Наша региональная авиакомпания эксплуатирует 4 таких судна. Но только одно из них имеет двигатель той же модели, что и самолет, потерпевший крушение. По жизни, по работе совпало так, что летом прошлого года данное воздушное судно выработало свои ресурсы, точнее не само судно, а двигатели, установленные на нем. И они были в октябре 2017 года направлены на завод General Electric в город Прага, в Чешскую республику, в ремонт. Выход данных двигателей из ремонта планируется во второй половине марта текущего года. Значит, предоплата за них сделана, ремонт идет по плану, дополнительно заказаны комплектующие для данного самолета. И если все сложится благополучно, то получив в конце марта двигатели из Чехии и доставив сюда комплектующие для самолета, то в апреле мы планируем запустить данную машину в эксплуатацию. По словам наших специалистов, к тому времени эксперты МАК, скорее всего, уже выяснят причины неполадок, и производитель сможет их устранить. Полного запрета на полеты Л-410 наши авиаторы не ожидают. Эти воздушные суда летают с 70-х годов прошлого века и хорошо себя зарекомендовали. Кроме того, их регулярно модернизируют.